Добрый день, уважаемые коллеги! Мы вас приветствуем на нашем YouTube-канале. И сегодня мы поговорим о броненакладках торговой марки DSEC. Итак, первая модель – это броненакладка модельного ряда MR125. Данный тип броненакладки обеспечивает защиту всех цилиндров от вандального метода взлома. Для ее открытия необходимо всего лишь приложить магнитный ключ в паз и провернуть на 180 градусов. Таким образом освобождается цилиндровое отверстие. Основной особенностью данной броненакладки является поворотный защитный кожух, который полностью защищает цилиндр от вандальных методов вскрытия отмычками, бампингом, пикингом. Также особенностью данной броненакладки является наличие стальной шайбы толщиной 6 мм, которая защищает от высверливания ротор цилиндра. Корпус данной броненакладки является цельнолитой из закаленной стали до прочности 62 HRC по шкале Роквелла. Секретность данной броненакладки обеспечивает три гироскопа с шестью магнитами. Для достижения максимальной защиты данная броненакладка крепится непосредственно на сам замок с двумя закаленными винтами М6, которые выдерживают на слом до 4200 кг. Также для защиты от высверливания монтажных винтов под них подкладываются закаленные шарики. Данная броненакладка поставляется в комплекте с тремя ключами. Также по карточке Magnetic Key вы можете заказать дубликат магнитного ключа. Еще одна модель броненакладки торговой марки DSEC это модель MG3551. Данная модель устанавливается только на замки MATURA серии 3DK. Данная броненакладка также имеет магнитный ключ, но в данной броненакладке уже присутствует 4 гироскопа с 8 магнитами. Открытие данной броненакладки происходит прикладыванием магнита в паз и опусканием шторки вниз. Данные броненакладки в наличии на складе в цветах матовый хром и черный. Броненакладки DSEC, представленные компанией Polymer Service, будут отличным дополнением к защите вашего имущества. Заказывайте броненакладки DSEC у вашего менеджера.